Драко, брось, жизнь в общаге не так уж плоха. Не так уж плоха. Кто-то из соседей постоянно жрет мою еду. Ну не выдумывай, общажные холодильники — это волшебное место, там постоянно то пропадает, то появляется еда. На крайняк ты сам можешь съесть что-то соседское. Один раз уже случайно съел, и меня отметило смертью. Воу. Как же так вышло, дружок? В нашем холодильнике накопилось 10 одинаковых пачек майонеза провансаль. Я думал, что взял свою. А уже когда поел, глянул на срок годности. Он был до 2011-го.